Ой, Ассаламу алейкум, Хурунти Достар. Я рад вас приветствовать на своем маленьком, но любимом канале. И хотел бы сейчас, вот сидя за рулем, поговорить о такой ситуации. В общем, при переездах ЖД, трамвайных переездах, начался появляться у меня какой-то странный легкий стук. Так получилось, что я не любитель затягивать всяких разных стуков. Появился стук, я тут же записался на диагностику. И вот сейчас я непосредственно оттуда выехал. В Toyota центре с диагностики посмотрели мне, и вылезло у меня то, что левый рулевой наконечник у меня сказал долго жить, как говорится. В общем, записали мне замену обоих рулевых наконечников, левых, правых. Так как я после работы приехал поздновато, в общем, работаю. И поэтому эти менеджера, которые по гарантийке именно по черри, они уже уехали. И ребята с Toyota центра пошли на уступки, они меня приняли, потому что я работаю. Без них составили акт о том, что их надо менять и так далее и тому подобное. Сказали, в ближайшие дни они со мной созвонятся, и мы обговорим дату и время, когда нам их менять. В общем, как-то так. Стучит, конечно, не сильно, есть такой легкий стук, но он как бы неприятный, поэтому решил заехать. Пробег у меня 24 200, но с учетом активной езды по тем дорогам, по которым мы ездили, случилось как бы вот так. И задал вопрос, касающийся скрипа дверей. Механики говорят, ребят, мы, в этом вопросе ничего вам сказать не можем. Это нужно разговаривать с гарантийщиками. То есть, когда приеду на ТО, буду уже об этом говорить, что так и сяк, есть вот такой вопрос, они будут смотреть, думать. Он говорит, в принципе, говорит, по классике жанров, часто такое не только именно на этом автомобиле, а вообще, в принципе, такое иногда бывает. И, говорит, это все заканчивается, говорит, тем, что, говорит, делают протяжку и просто замки, хорошим силиконом смазывают, и вопрос, снимается с повестки дня, говорит, это не только на твоем автомобиле, говорит, такое бывает, в принципе, на любом автомобиле. Все, как что поменяют, я это видео дополню. Так что всем пока что счастливо. Достар, Карлтан. Итак, сегодня третий день с момента моего, как я был в Toyota центре. К сожалению, за 3 дня мне пока еще никто не позвонил. Но будем уповать на то, что были выходные. Суббота, воскресенье, сегодня понедельник утром. Если сегодня не позвонят до вечера, завтра уже с утра буду сам звонить. Интересоваться, что там, как, не забыли ли про меня. В общем, пока такая вот информация. Был я в пятницу вечером, суббота, воскресенье полноценные дни, пока тишина. Сегодня позвонят, не позвонят. Если что, позвоню завтра сам. Пока вот такая информация. Итак, Достар, вышел я, в общем, в Toyota центр. В общем, это произвели замену не рулевых наконечников, там просто мастер, когда оформлял этот наряд, он немножко ошибся, а поменяли, получается, левую стойку стабилизатора. Там нижний болт, его подразбило, и он постукивал. Все поменяли по гарантии, но поменяли только, получается, один левый. Постфактум. Какой стучит, такой поменяли. В принципе, сделали все очень быстро. Пообщался с гарантийщиком по поводу, почему не меняют две, всегда же меняют, одну меняешь, сразу автоматом вторую. Он говорит, по гарантийному случаю так не работает. Какая поломалась, такую меняют. В принципе, в наличии всегда есть, если что-то вдруг случится, с правой, то, без проблем поменяем, они есть всегда в наличии и так далее и тому подобное. В принципе, посмотрели правую, она, в принципе, нормальная, вот такой вот. Все это заняло у меня 20 минут. Сейчас вот стою, ожидаю, пока выгонят автомобиль. И проедемся уже по ходу за рулем, что-нибудь запишу, скажу. Ну так, Достар, вот выгнали лайбу.
уже нам известного Тигаренка поменяли. Посмотрим сейчас, чё, кого, как. В очередной раз у нас Джамбыр. Опа. Только что стоял, все было нормально, не было дождика. Сейчас, получается, пошел. Ну, сейчас проедемся. Да, посмотрим, что к чему. Что вообще, в принципе, есть какие-то звуки, нету. Ну и так, Достар, как-то хоть моль-моль я закрепил тут телефон. И, в принципе, давайте выйдем сейчас, проедем, посмотрим. Есть ли посторонний стук. Но Джамбыр, конечно, идет вовсю. Вот лежак. Ну нет, да. Все же это, наверное, была стойка стабилизатора. Поэтому, конечно, я думал, по времени будет долго, думал, пока наконечники там поменяют, пока развал схождения сделают туда-сюда. Оказалось, все намного быстрее. Но это и к лучшему. Это и к лучшему. Ну вот, в принципе, вот такая вот еще один вот такой момент, касающийся гарантийного обращения. Как вы помните, кто за мной следит, это первое, это было датчики давления в шинах. И вот второй, это получается стойка стабилизатора левая под замену. На 24 912 километров. Ну, грубо говоря, 25 тысяч она проехала. Я не скажу, что это много, ребят. Это не так уж и много. Но с учетом поездки в горы по бездорожью, брат, ну я вот вылез, да, согласен. Час пик. Ну, все равно, я отчасти не то чтобы недоволен, но я считаю, хотя бы 1050, ну, должно было отходить. Ну, не знаю, может запчасть там некачественная, может же такое быть, может где-то какие-то неровности дороги были жесткие, которые там, грубо говоря, кочки ловили, но все равно. Вот так вот, конечно, но наконечники проверили, наконечники нормальные. Я еще попросил ребят повторно проверить рулевую рейку, потому что в комментариях ребята все время пишут, что есть вопросы по рулевой рейке. Но опять посмотрели, как бы все нормально, ничего такого нет. Ну и замечаний, в принципе, у меня по ней тоже нет. Ну вот такое вот короткое видео получились. Если будут вопросы, задавайте, пишите. Подписывайтесь в Инстаграм, я там не так, конечно, часто, но почаще выставляю сторисы с какой-то информацией, касающейся автомобиля. Все, всем саубол, коп рахмет за то, что вы у меня есть, за то, что меня комментируете и поддерживаете. Саубол, Достар.